Привет, мои хорошие, я Алена, и сегодня у меня для вас расклад на картах Таро, плюс отливка на восковой свече на церковной, а тема такая, что стучит, гремит, скоро на пороге появится. Итак, для начала я сделаю коротенькую диагностику, для кого, для каких девочек этот расклад. Он подойдет не всем, как, впрочем, и все общие расклады. За личными консультациями обращайтесь, мои контакты в шапке профиля, личные расклады платные. Что сейчас с вами происходит? На дне колоды восьмерка мечей. Есть некие ограничения от желанных людей или от желанных обстоятельств. Ой, здесь, девочки, некоторые расстались, прям развод вижу. Для тех, кто развелись, здесь однозначно, причем по причине подлости, предательства, обмана, этот расклад для вас подойдет. Еще для кого этот расклад подойдет? У кого непонятные, запутанные отношения. Причем эти отношения и не развиваются, и не прекращаются. Колесо фортуны, десятка кубков, карта Луна говорит о том, что вот снова и снова виток неопределенности в этих отношениях. И, мужчина и не держит, и не отпускает. Ну и еще для кого эта история? Для тех, кто, да, надеется на развитие, но развитие этого не происходит. Ну, это как продолжение, да. Ждете прояснения ситуации, ждете проявления от мужчины, возможно, который не держит и не отпускает. Как охарактеризовать мужчину, который здесь вышел в раскладе? Что о нем можно сказать тоску? Мужчина носит маску безразличия. У некоторых, те, кто вот, скорее всего, расстались, поняли, что мужчина вас использовал для того, чтобы унять свою тоску. Просто вот даже, можно сказать, девочки, от скуки. Мужчина действительно держится отдаленно, отстраненно, носит маску безразличия, демонстрирует вам отсутствие влечения. А почему тогда вы думаете, что он вас чем-то держит? Ну, есть некие иллюзии, есть некие моменты, в которых он вам дал эту надежду, зародил в вас эту иллюзию, дал вам надежду на то, что все-таки между вами что-то может быть. Итак, те, кто услышали себя, увидели, и вы находитесь в ТикТоке, для того, чтобы увидеть продолжение, вам нужно перейти на мой YouTube канал. Переход в шапке профиля. Не в личку пишем, а переходим на YouTube канал. Те, кто уже на YouTube канале, приглашаю к просмотру дальше. Итак, мои дорогие, значит, какой для нас вывод? Кому подходит этот расклад? Те, кто ждут мужчину, и вот уже ощущение внутреннее эмоциональное, что вы сами себе это все придумали, потому что мужчина носит маску безразличия и делает вид, что вы ему абсолютно неинтересны. Раз. И для тех, кто... И вторая история для тех, кто или разводится, или думает о разводе, или находится в состоянии после развода. А этого мужчину как охарактеризовать тоже, чтобы вы поняли, все-таки ваш расклад или нет. Очень жестоко мужчина с вами поступил. Карта разрушитель. Посмотрите, кровоточащее сердце в руках. Это не тот развод, когда... Не то расставание, кстати, девочки, может быть, сожительство. Не было официальной записи, но у большинства проиграется, что была. В общем, это не те, кто просто расстались, отношения сошли на нет, скучно, тоскливо и решили, что ну все, ну вот не друг для друга мы созданы. А это именно очень болезненное, кровоточащее такое расставание было. Итак, если вы себя узнали, вот эти два варианта, которые я проговорила, мои хорошие, давайте будем смотреть, что стучит, что гремит, что скоро на пороге появится. Мы выложим и карты, и мы будем обязательно смотреть отливочку на восковой церковной свече. Итак, что стучит? То есть это как бы чуть-чуть отдаленное, такое немножечко будущее, да? Что стучит? Что гремит? Это уже поближе. И что скоро на пороге появится? Это уже совсем вот-вот. Все, мои дорогие, вы уже поняли, что расклад на один вариант.
Давайте будем смотреть. Итак, что у нас стучит? Что стучит? Момент истины. Момент истины касаемо сердечных дел. Это, знаете, момент принятия решения окончательного или подписания уже реально акта о разводе, или раскрываются глаза на то, что вас водят за нос, простите меня, за нос в сердечных делах. На то, что вас водят за нос в сердечных делах. Так, что еще могут нам по поводу этой ситуации пояснить? Да, здесь именно момент истины. Раскрываются тайны, слетают какие-то паутины, стряхивается пепел. Что здесь выходит наружу? Да, здесь действительно нечто скрытое, нечто потаенное, нечто уже заплесневевшее и затянувшееся. Оно вот как с глубины всплывает. Не хочется проводить ассоциацию, девочки, но всплывает с глубины для решения вопроса. Поясните нам, что здесь по поводу решения вопроса. Здесь будут расставлены точки над «и». Здесь такое ощущение будет... Вот про кого бы вы не смотрели. Либо про мужа, с которым думаете развестись. Либо про мужчину, который вот тот, который не проявляется. Да? Здесь будет провозглашение ваших желаний. Можно даже сказать требование, можно сказать манифестация. Вот или так, или никак. Здесь вплоть до того, что вы решитесь решительной рукой, да, рвать со своим прошлым. Девочки, в том плане вы можете даже решиться рискнуть, в конце концов, признаясь ему в своей симпатии, быть или не быть. Или, в конце концов, просто задам ему вопрос: я вам нравлюсь или я пошла дальше. Вот либо здесь с тем мужчиной, с которым вы уже в отношениях, и речь идет о расставании, о мыслях о расставании, здесь также точно будет поставлен вопрос ребром. Счастливо я вижу вот так, да? Вот так мне дискомфортно. Скажи, пожалуйста, что ты можешь мне гарантировать, чего ты хочешь, на что ты готов ради наших отношений. Здесь идет ускорение процесса. Ускорение, вот еще раз повторяю, всплывает со дна, потому что здесь все было покрыто мраком, карта, луна. Здесь муть, да, здесь со дна поднимается муть. Мужчина этот поднимает муть со дна. Здесь девочки проявляться. Вот тот, смотрите, здесь будет разговор. Здесь будет разговор. Это может быть переписка по 8 жезлов, может быть прямой разговор. Если речь о вашем муже, то прямой разговор по душам. Искренний. И еще вам подсказочка по пажу кубков. Если нет опасности спиться, девочки, то поговорите, пожалуйста, за рюмочкой чая. Так ваш мужчина будет откровенней, и вам будет легче высказать. Ну, это я вам сейчас плохие советы раздаю, да? Вам так будет легче высказать все, что у вас на душе. Причем без агрессии. Знаете, мы же иногда с обидой, с поджатыми губами пытаемся донести что-то до мужчины. А вот когда мы выпиваем рюмочку чая, да, то и слеза на глазу дрожит, и искренне объясняешь, что у тебя на душе, может, до него дойдет, девочки. Здесь будет разговор, беседа. Точно так же, и что касаемо, если это тот партнер, зависший, да, зависший, не продвигающийся, не проявляющийся к вам, здесь точно так же состоится некая встреча, некая беседа. Вот в этом случае, при каких обстоятельствах? Ну, здесь да, здесь некая эмоциональная беседа, после которой вы получите ответы на свои вопросы. Вы получите ответы на свои вопросы, девочки, здесь, если речь идет о романе на работе, о не случившемся романе на работе. Вот именно для тех, у кого не случившийся роман на работе, мужчина нравится, с которым работаете, вам раскроется истина о том, что интерес и симпатия ваши взаимные. Да. Будете ли вы довольны результатами разговора, девочки? Да, и более чем. Это стучит. Это не сегодня, это не завтра.
это не в ближайшие 3 дня. Вот это как бы отдаленное. Понимаете? Отдаленное. Далее. Что произойдет до этого, получается, да? Гремит. Это же произойдет до того, что мы сейчас увидели. Итак, что произойдет? В конце будет отливочка, да? Наберитесь терпения. В конце будет отливочка на воске обязательно. Еще какие-то пояснения, может быть, что нам хотят сказать. Здесь, девочки, вы избежите какой-то нужды, вы избежите какой-то опасности, вы избежите обстоятельства, при котором вы могли бы в результате стать жертвой. Смотрите, какой хитрый уход, и каким образом вы избежите этого. Вы примете какое-то правильное решение. С помощью правильного решения, правильного выбора, стоя на развилке, вы повернете в ту сторону, где вы ни коня не потеряете, ни голову не потеряете. Причем это решение будете принимать вы самостоятельно, что поможет в правильном принятии решения. Что доверьтесь своему сердцу, доверьтесь слову сердца, действуйте по сердцу, идите по сердцу, тогда вы себя не обманете, вы сами себя в жертву не загоните, вы не станете жертвой. Да, вы решите вопрос с умом, прислушавшись к сердцу, простите, у вас получится решить вопрос с умом. Вы знаете, здесь карты предупреждают еще. Одно дело сердце, а другое дело включайте здравый смысл. Это как, понимаете, защищенный секс с презервативом. Вот это первое, что мне пришло на ум. Знаете почему? Потому что здесь на дне колоды дьявол, девочки. Здесь будет вам некое искушение. Это может быть какое-то предложение по работе, в котором вам в дальнейшем могут обмануть, да? Либо вот действительно незащищенный секс с малознакомым человеком. Ну, все что угодно здесь может быть. И вот вы интуитивно почувствуете, что что-то здесь не так. Первый совет – прислушайтесь к интуиции, а второй совет – уже проанализируйте ситуацию по королеве мечей. И вы примите правильное решение, избежите чего-то, куда вам идти не надо. Это абсолютно разного может касаться, абсолютно разного. Так, хорошая новость, да? Может, сферу покажет. Давайте уточним. Вот то, что сейчас показали, может, покажете нам, в какой все-таки сфере для большинства? Для большинства, девочки, это в сфере страстей и желаний. Это как будто вас будет судьба, будут высшие силы искушать, подсовывать вам, допустим, сладкую-сладкую, большую-большую ягоду клубничину, да, клубнику. А вы знаете, что у вас от одной ягодки клубники будет анафилактический шок. И вы, да, почувствуйте, что вам ее есть не надо, подумайте, что вам ее есть не надо, и не съедите. Ну, это я вам так образно объяснила. Это будет большое желание, да? То есть кто-то вам предложит что-то такое аппетитное для вас, да, желанное. Но чуйка будет подсказывать, и здравый смысл будет подсказывать. Это именно ваше некое желание, страсть какая-то. Вот, понимаете, что-то... Ох, сейчас я сотворю, да? Ох, сейчас пойду-ка я ночью там в парк гулять одна, да? Да, это будет нечто для вас вкусняшка какая-то на кончике языка. Вам будет казаться, что это вас сделает счастливым. И вот тут вот этот вот самый момент правильного принятия решения. Не знаю, о чем тут речь, но подумайте. Подумайте. Ну и что? Стучит, гремит, что скоро уже на пороге появится. Вот это уже ближайшие вести. Давайте смотреть ближайшие вести. Ну что? Поворачивается колесо фортуны. Причем не само, а с помощью туза жезлов. Это некая идея, пришедшее в вашу голову, некое вдохновение, некое желание. Если эта болезнь была, то после болезни выздоровление. Это вот какое-то решение приходит к вам в голову что-то сделать. Вы загорелись чем-то. Проектом, начинанием, там, отношениями, чем угодно.
И вы начинаете делать первые шаги, чем вы в итоге меняете свою судьбу. Просто-напросто меняйте свою судьбу. Причем, девочки, слушайте себя внимательно. Это ценный импульс. Он либо уже в вас есть прямо сейчас, потому что это на пороге, либо он в ближайшее время появляется. А вот поподробнее, видите, как тут прямо как вот по сценарию, да? А сейчас отливка. Интересно же, ну непонятно же, что за перемены в судьбе, да? Давайте смотреть. Тут прям как рояль в кустах притаилась у меня тарелочка для отливки. Давайте будем смотреть. Поясните нам, пожалуйста, что за судьбоносные перемены по колесу фортуны. Что за туз жезлов тут у нас загорелся? Давайте, о чем вам хотели рассказать? Чего касаемо, какой сферы? Перемены в жизни, перемены в судьбе. Эти свечи очень плотные. Не быстро разгораются, когда их в личных раскладах использую, но зато натуральные восковые. Ну, в какой же сфере перемены в судьбе? Это нечто, оно уже есть. Понимаете? Это вот как... Сейчас я вам приведу пример. Как если бы возле вас, девочки, есть табуреточка для того, чтобы дотянуться до шкафа с конфетницей, а вы не видите эту табуреточку. Смотрите, вот мышка сидит на исполнении. Здесь реально, действительно, у вас под ногами есть что-то. Вот прямо буквально у вас в руках, у вас под ногами есть что-то, что вы еще не увидели, не взяли, как будто ключика нет. Вот сидит мышка, да, на чемоданчике, но здесь она сидит на шарике скорее, да, на исполнении. А взять из этого чемоданчика ничего не может, потому что ключиков нет. И вот этот туз жезлов, он, скорее всего, говорит о том как раз, что необходимое... Вот, допустим, хотели что-то давно начать, да денег не хватало, или времени не хватало, или решиться не могли, да, или вот, ну, что, с чем это связано? Вы на чем-то стоите, это уже есть, это вы об этом думали, вот камень, человек сидит прям на камне, ножки сложил, думает, думает, но не горюет, а прямо думает. На каком-то мешке прямо сидите, как на мешке с подарками, на мешке с подарками. Так. Ну, расскажите нам об этом мешке с подарками и что вы нам об этом хотите донести, пожалуйста, расскажите нам. Руки кверху вздев... Вы просили об этом, вы молили об этом, вы руки кверху как бы сказать, поднимали, да. Дайте, пожалуйста, высшие силы, я очень этого хочу. И вот здесь со спины какая-то приходит поддержка. Вот то ли кто-то вас подтолкнет, девочки, здесь. И либо человек, либо обстоятельство приходит, который послужит для вас волшебным пенделем. Вот вы руки-то поднимали, конфетница там с конфетками наверху, а табуретка рядом стоит, и до нее дотянуться вы не догадались до этой табуреточки подставить. А тут вот, понимаете, сзади некий волшебный пендель, либо человек, либо обстоятельства, которые подставят вам эту табуреточку для реализации вашего задуманного. Реализации задуманного. Причем это задуманное, оно, как вы считаете, вы, ну или почувствуете, или уже так думаете, это нечто судьбоносное в вашей жизни. Да. Ух ты, резкий рост, прямо как выстрел, как пуля. Как пуля, вы растаете, идея в голове возникает молниеносно. Это как если бы, допустим, у вас был свой бизнес, да, а вы не знали, как правильно сделать рекламу, чтобы выстрелила, да. Ну, это я так, к примеру. Или у вас свой канал, например, мало набирает просмотров, а тут какое-то вы придумали, какое-то ноу-хау, какой-то проект, сделали какое-то видео, которое просто выстрелило и подняло вас сразу. Это может касаться абсолютно любой сферы вашей задуманной. Это как некое исполнение. Вот вы, вот на руках поднос,
на подносе лежит то, чего вы хотели, и оно сверху накрыто такой крышечкой. Знаете, как вот в ресторанах накрывают еду, да, вот так же накрыто крышечкой, вы эту крышечку откроете. И пойдет очень резкий рост, прямо скачок. Много глаз будет здесь за вами наблюдать. Рот кривой. Наблюдать, ну, с завистью, давайте будем говорить. Вы как будто перескакиваете, понимаете, на следующий уровень. Перескакиваете на следующий уровень. Причем это на пороге, девочки. О чем речь здесь? Отпишитесь. У кого какая ситуация? Какую вы не видите табуреточку? Так, что-то здесь очень интересное. Издалека. Вы заходите... Так, подсказка. Подсказка, девочки. Сейчас объясню, что за табуреточка. Представим, какую мы представим с вами ситуацию, чтобы было легче разбирать. Вы заходите как будто не с той стороны. Не с той стороны. То есть вот вы думаете, что надо использовать для вот этого продвижения, для реализации вашего желания вот такие-то ресурсы. А на самом деле надо сделать ход конем. Вот здесь буквально ход конем. Вы думаете, что решение заключается в одном, то есть, ну, опять же, давайте, раз я уж начала про рекламу, вы думаете, что вам поможет только реклама на телевидении, а, допустим, окажется, что выстрелит реклама на радио. Если это касается... Чего это касается, девочки? Как... Ну, как завоевать внимание мужчины конкретного? Вы делаете то-то и то-то, например, да? А здесь оказывается, что на совершенно с другой стороны заходите. Проблема была совершенно не в этом, да? Совершенно не в том, в чем вы думали. Не то, над чем вы старались. Вот здесь ответ такой. Ответ заключается не там, где вы старались. Здесь есть некий неожиданный ход. Ход конем вам надо сделать. У вас есть какой-то дополнительный проход. И именно об этом проходе нам, помните, тут говорили, вы как-то обходите, да, что-то обходите, какое-то препятствие, да, делаете правильное решение. Вот это, скорее всего, нам тут про это толкуют. Что еще нам могут пояснить здесь? Сердце дыра. Девочки, с головой-то у вас все в порядке, показывает даже очки на носу. То есть вы умная, вы мудрая. Но вот эта сердечная рана, сердечная боль, она делает вас уязвимой. Вы слишком много об этом думаете. Вы загоняетесь, вы эмоционируете, вы тем самым себя ослабляете. Прям черная точка на сердце. Прямо черная точка на сердце. Вас эта ситуация ослабляет. Сейчас, секунду. Выход-то какой? Как эту черную точку убрать? Белочка. Белочка орешки грызет. Вы сможете решить эту проблему, разжелубить эти скорлупки. Белочка орешки грызет. Это говорит о том, что решение всех этих вопросов, и в том числе болезненного, который на сердце, вам по зубам. По зубам, да, здесь вот эта белочка, на ней еще шапка, как шапка Мономаха. Когда человек в шапке, это успех, это мысли, которые приведут к победе, решение вопросов. Вы позади, прям позади оставляете вот эти грустные нотки. Что еще по поводу судьбоносной ситуации нам хотят рассказать? Что еще? Есть что-то еще, что нам необходимо знать? Синица. Синица в руках. Девочки, все, так, это последняя информация. Здесь, здесь очень многих сдерживает, знаете, какой у вас фактор? То, что вы хотите сохранить или взять синицу в руки, а у вас журавль в небе. Вот здесь. И вы просто его как будто не видите или не верите.
или боитесь думать даже, что это может быть вашим. Вы зациклились на синице в руках, и это выпало там, где ваши мысли по поводу сердечной боли. Девочки, за синицу в руках хотите схватиться, и поэтому не видите своего журавля в небе. Все ли услышали? Надеюсь, что все. Жду ваших лайков, ваших подписок, ваших комментариев по поводу отливок, по поводу раскладов. Всем желаю счастья, главное здоровья, девочки, в этот период, да, Орви и Орзе, да. Всем здоровья, всем счастья, всех обнимаю. С вами была Алена. Пока.